Всем привет! Сегодня я за рулем. Ночью загрузились в Москве. Прошел Владимир. И думаю, всех вас интересует вопрос: а где же Вадик? Где же Супер Вадик? Так вот, мы теперь работаем на разных машинах. А вот и он. Вот, снимай, все, компромат. А вот и Супер Вадик. Вот и Супер Вадик. Здорово всем. А это его новый, совсем не старый, вечно молодой Константин почти Дзю. Руссо туристо. Облика морали, Терштейн. А ладно, не смущайся. Стесняется, застеснялся, бедный. Теперь ты тоже звезда будешь. Да, звезда интернета. Завязывайся. Поздно. Вот, мы пожрали и поедем дальше. Да. Наш экипаж разлучили. Теперь мы ездим по разным машинам. Штурман. Штурм. Магадан покорили, едем на Якутию. Ты расскажешь про Магадан как-нибудь, нет? Как-нибудь расскажу попозже. Давай, сейчас где-нибудь встанем. Да. На улице гололед. Вот, все крадутся потихонечку, едут 40 километров в час. Константин Васильевич у нас сидит, мечтает о Светлане Алексеевне. Да, Васильевич? Ну, позови, скажи что-нибудь. Ну, пожалуйста. Смотри за дорогой. Ну, посмотри. Скажи что-нибудь. Скажи. Привет, мама. Я приеду, она мне скажет привет. До свидания. До свидания. Это там люблю тебя, полетим. А на то она не знает. Мы погоним. Как мы уже и говорили, наш лютый экипаж был расформирован. Но мы уже все в сборе. И Вадик уехал в Магадан. Давай. Это новый напарник Вадика. Дальнобойщик состав. Гроза российских дорог. Как покоритель. Вадик с той стороны залез, тапки свои поставил. А его не видно пока. О, и Вот, теперь видно. теперь Скажи видно. привет. Салам! Салам алейкум, дорогой! Это один экипаж. Один орет Лаверды из-за скирды, второй салам алейкум. А ты как хотел, дорогой, а? Короче, случилось следующее. Дорога на Магадан сломила дух Константина Васильевича Дзю. Константина Васильевича Дзю. И он ушел на заслуженный отдых. Ребят, на его месте должен был быть я.
Что, будем его смотреть? Не? Теперь, да хрен с ним включай, пофигу, что он. Блядь, что-нибудь посмотреть бы такое про немцев. Нет, Индийская? Боевичок можно было, конечно. Тихая охота. И теперь у Вадика новый напарник. Сейчас начнется. А как тебя по отчеству, Саня? Не обязательно. Не дзю, блядь. Тогда будешь... Не Василий. Тогда будешь Александр Пиночет. Пиночетом ничего не было. В общем, мы остановились, чтобы переночевать, посмотреть интересное индийское кино, Индийское кино. Боевик называется. попить чай. А есть что к чаю? Чаю? Да. Конфеты будешь? Конечно, есть. Сейчас достанем. Ну и давай, Вадик, как ты всегда говоришь. Вот так вот. Алаверды из-за скирды. Вот так. Так, откуда и куда? Откуда и куда? Догадала домой.